Хозяин съемной квартиры требует от жильца оплатить ремонт подъезда. Это законно? В подъезде, где снимает квартиру жительница Могилева, собираются делать ремонт, а расходы на него включат в жировку. Арендодатель заявил, что белоруска должна оплатить эти работы. Пишут аргументы и факты. Она возмущена, ведь живет там временно и может скоро съехать, а с хозяином договаривалась только о плате за свет и воду. Как поясняют адвокаты, все зависит от договора. Если в документе прописано, что арендатор оплачивает жилищно-коммунальные услуги, то такое требование хозяина законно, ведь в жировку входит не только свет, вода и отопление, но и текущие и капитальные ремонты, в том числе подъезда. Но такие условия не обязательны. Стороны могут договориться по-другому, прописав это в контракте.